Beaver Pond campsite. Oh, it's over there, beach. There's a beach there? Uh-huh. Oh, Lake Welch. Yeah. Here, Lake here Welch. too, people fishing. Lake you. I forgot it was such a long drive to the local. So beautiful, these trees. Yep. Мы на пикнике опять, но тут вот дорога. Нам это место не нравится. Очень шумно. Мы еще кота привезли. Он стрессует сильно. God forbid we have a quiet time. Yeah. Пішки бібічок. Шумка было. Муж мне сегодня сказал, что кто-то очень знаменитый придет смотреть наш пентхаус в нашем билдинге. Я говорю, кто? Он говорит, Дженнифер Энистон придет. Я говорю, во сколько, когда, возможно, ее увидеть? Он говорит, ну, около 3 часов, сейчас вот 3 часа 10 минут. Но она, наверное, будет, говорит, ну, вся закрытая, в кепке, в очках. И я говорю, ну, хотя бы так. Сейчас сторожу, я не знаю. Вот какой-то SUV поворачивает, не знаю, посмотрим. Обычно они вот в таких разъезжают. Кто знает. Я же не буду целый день вот так стоять, ждать. Не получится, так не получится. Что поделать? Но хотелось бы. Вообще в наш дом очень многие приезжают. Одна актриса тоже приезжала. Ну, такая сериальная. Потом приезжала Вупи Волберг. Все ее знают, она более знаменитая. И теперь вот Дженнифер Энистон. Еще мэр в прошлом году приезжал. Другой мэр. Темнокожий, который был. Мы собираемся на кемпинг. Вот это все мы берем с собой. Хочу тоже дрон взять. Вот тут вот я заряжаю. У мужа еще спрошу, что ему вообще надо, потому что не знаю, что он оденет, что он хочет взять. Готовы уже, ну, такие кемпинг приспособления, ну, там, для готовки и все остальное. Пластиковые стаканы, тарелки, салфетки, скатерть походная, ну, все вот это. В этот раз будет такой маленький домик, cabin, потому что просто так оставаться в палатке, да, вы вот палатку купили, так и не можем никак его теперь использовать, но думаем, что
не думаем, а большая волна духоты, жары, да, очень высокая температура. Сейчас у нас 100 градусов, сегодня 102 было, завтра 100 будет. Ну, вообще прогнозы вот такие на ближайшее время. Волна жары сейчас, и в палатке просто оставаться было бы невозможно, и мы переобулись как бы и решили зарезервировать маленький домик в лесу, ну, на кемпграунде, там, где RV, вот эти дома на колесах и палатки, и там у них свои маленькие домики. Мы вот такой, короче, заказали, зарезервировали. Вот это все в рюкзак нужно поместить. Может, сейчас закупаются продукты, которые мы будем везти в холодильнике, потому что мы не хотим останавливаться. 3 часа езды от Нью-Йорка, и лучше вот все с собой взять, чем тратить на дорогу, тратить время на дороге и останавливаться. Ну, в общем, вот так. Покажу вам уже, наверное, завтра, когда мы будем ехать. Дорогу красивую. Кстати, едем мы в Пенсильванию.
Сейчас такой шторм был, ребята. Это просто невозможно. Какая красота была. Выпустили его, смотрим на его реакцию на природе. Опять стрясанул он. Как на пикнике стрясанул, так и всю дорогу он мимо. Вот это вот его специально такой, как его, раскладной такой шалашик. Ма, пс, don't go there. Go. No. No. Go back. Go back. Go back. I have to see you, baby. Я должна видеть тебя. Ну, в общем, он здесь прячется и успокаивается. Специально такой домик ему купили. Сейчас спокойно вот. Не знаю, почему-то ему внутри не нравится. Вот он вышел сюда, ему нравится, ходит он сам. Вот этот вот дождь, шторм, прям такой гроза. Потом в конце град огромный еще пошел. Я немножко поснимала. Это просто. И посмотрите, вот как тут красиво. Вот этот парк, который после дождя всегда, да, на этом, на холмах, на горах. Классно. Чуть попозже гриль разожжем. Будем на улице сидеть, кушать, иншаллах. Вот. Вот там вот одна машина, вот эта белая. Тоже соседние домики наши. И больше здесь близко никого нет. Остальные отдыхающие, у них RV, дома на колесах, трейлеры, они вот вот там далеко, короче. Вот тут, если пройдешь вот эти вот деревья, вот этот вот маленький лес, пройдешь, и там должна быть река или ручей какой-то. Вот карта показывает. Можно туда вообще, кстати, спросить у этого управляющего. А если можно пройти, мы пойдем. Если нет, то не будем. Может быть, похайкаем вот по дороге. Но он дал нам много брошюрок. Он говорит, много интересных, красивых мест можете увидеть здесь. Мы остановились, кстати, в одном месте по дороге. Водопад был. Совершенно случайно, вот так, когда путешествуешь, отъезжаешь, можно найти всякие интересные места. Красивый такой водопадик нашли. Там были эти, как бы, несколько их, но мы не стали их там хайкать, потому что, очень жарко было, когда мы же ехали. 100 градусов было. Это, под 40. Где этих лови, птицы лови. Он за окном в Нью-Йорке
на окне сидит и за птицами охотится, а тут трус. Which one did you put in? No, the other one. Так мы делаем кофе, короче. Vietnamese latte. We could go over there. I'm scared. Coffee time. Look how fast. It's already... Record inside. Power is out. Oh. You know? У нас света нет, короче. Света куда-то пошла. Hey, Kaka. После дождя. Ну, сейчас он управляющий сейчас ждет, пока дадут обратно. Он говорит, домой только собрался и рубильники вырубили. Мы говорим, если даже не будет света, нам пофигу. Right, Jenna? Even if we don't have lights, No, power, we don't Right. care. no, we don't. We're actually happy. It's, Yeah, it's real nature. yeah. We go over there, shall we? Ага. Somebody's cheating. Вы слышите? С нереальным голосом. Муж пытается биноклем увидеть, что это за птица. Ну, такой нереальный звук издает эта птица. It flew away.
думаю, запишу, пока есть солнышко. Там люди гуляют с собаками. Сейчас душ приняла, муж пошел за мной. Там такой, ну, я, может быть, если не забуду, запишу. Но такой, в таком месте, да, на природе, такой душ, это такие условия прям, это не верится прям. И душ, конечно, после жарких таких дней, это особый трит, да, такой десерт, да, вишенка на торте. Мы уже гриль сделали, поели, уже время 7 час. Мы сделали пораньше, потому что у нас опять был очень такой сильный шторм, гром, гроза. Вчера была... Это машины проезжают. Вчера была прям гроза такая с градом. Прям такие красивые молнии были, прям очень красиво. Сейчас вот эти лампочки зажжем. Дождик прекратился, мы кофе попили. Может быть, посидим. Мы не хотим разжигать огонь. Ну, плюс и дрова тоже мокрые, да, после дождя. Но у нас есть наш пепел от гриля. Там он еще тепленький, горячий. На улице температура упала прям, я не знаю, вот особенность, да, и прелесть жизни в горах, это вот то, что температура так резко падает после жаркого дня, и ты прям наслаждаешься вечером. Вот, у нас кондиционер, все есть в этом домике. Холодильник есть. Ну, очень неорганизованно, бардак со всеми нашими вещами, поэтому не хочу показывать, но и гроза. Но я, может быть, фотографии из сайта покажу, либо когда мы уже утром все уберем, быстренько сделаю обзорчик такой. Не хочу с нашими вещами, со всем этим показывать. Вот. Палатку не поставили. Не знаю по какой причине. Может, не захотел. Но, наверное, он угадал, потому что днем было очень жарко, 2 дня, а вечером, под вечер, вот такая, ну, гроза прям, с ветром совсем. Палатка бы не выдержала. Ну, у него хороший расчет был. Так что вот так. Мы завтра утром уже уезжаем в Нью-Йорк. Кот с нами был. Он стрессовал, конечно, очень сильно, но мы хотим, чтобы он привыкал к природе. Мы, естественно, никакой угрозе жизни его не подвергаем. Единственное, что он немножко стрессует, и он вот сюда, здесь есть такая порч, как она называется, ну, ступенька такая, ну, или как это, подступь какой-то. И там внизу он нашел дырку, и он туда залез, и сегодня утром нас очень сильно напугал, он не вылезал. С 6 утра и почти до 10. Ну, он там спал. Он вылез потом весь в паутинах, такой смешной был. Вот. Но мы замуровали вот эти проходы, чтобы он не смог залезть больше. Дверь открыта, он что-то не хочет выходить, он спит. Вот. В принципе, вот так. Мы хорошо провели время. На самом деле, люди с собаками так бесит иногда, но что поделаешь. Мне вот интересно, вот они тоже на кемпинг пришли, да? И у них своя сторона, у них свои лужайки. Вот они ходят к другим, чтобы, извините меня, их собака насрала кого-то, но не у себя. Вот это меня вот всегда поражает. Вот. Но всех людей не изменить. Главное себя улучшать и быть достойным человеком.
В общем, вот так. Скоро у нас вечерний намаз, магриб будет, закат. Я вам таймлапс сняла вот на эту гору с туманом, с облаками. Может быть, красиво будет. Я вставлю тоже на видео. Вот. Смонтирую как-нибудь. Может быть, короткая получится, может быть, длинная. Не знаю, сколько я там понаснимала. Без звука, за звуком, неважно. Посмотрите. Может быть, вам тоже нравится. И вы наслаждаетесь природой так же, как и мы. Я только вот с мужем недавно, мы сейчас кофе сидели, пили, говорю, я вот не понимаю людей, которые не любят прям, не то, что просто не любят, да, ну, они не получают кайф от того, что находятся на природе, а просто ненавидят. Есть такие люди, которые ненавидят природу, зверей, птиц, ну, есть такие, которые проклинают и матюкаются, матерят, короче, на природу. И когда дождик, они могут проклинать этот дождь, потому что дождь, видите ли, поменял, сломал их планы. Я таких людей никогда не понимала. Я наслаждаюсь абсолютно любой погодой. Даже вот этот хит, который к нам приходит, ну, я его не проклинаю, я просто не выхожу, и все. Вот. Ну, люди разные, что поделаешь. Мы любим природу, мы наслаждаемся, мы замечаем радости, вот эту красоту, которую нам подарил Всевышний, которую нужно замечать и благодарить за это, что у нас есть слух, зрение, все вот это видит, осязание. Сегодня утром, в 5 часов утра, мы ждали рассвет. После того, как мы почитали намаз, мы ждали рассвет, и столько птиц, ну там, я не знаю, 30 разновидностей, наверное, птиц, с такими красивыми голосами. Что-то снимала, по-моему. Ну, как вот это ненавидеть, как это проклинать. У нас вот в Нью-Йорке живет одна женщина, ну, она израильтянка, понятное дело, они такие, они весь мир ненавидят. Зионистка проклятая. И вот она проклинает каждый раз, когда дождь, и каждый раз, когда ей птицы мешают по утрам. Она проклинает, она ненавидит, она матерится. Я не знаю, я не понимаю таких людей. И я абсолютно на другом уровне. Я очень близка к природе, очень чувствую, spiritual, очень, не знаю, привязана. Если бы мне можно было жить, знаете, вот просто в каком-то лесу, маленьком, вот в таком вот домике, буточке, шелтере, я бы жила бы, и все. Мне вот это вот Нью-Йорк, вот это вот вся неспокойная жизнь почему-то все больше и больше, наверное, когда с годами приходит какое-то осознание, тебе спокойствие нужно, тебе уединение нужно. Ну, как-то вот так. Уже на 9 минут наговорила. Ну ладно. Вот это тоже поставлю, и поставлю вам красивые кадры. Быстренько туалет здесь. Вот так оно выглядит. Вот эта вот кабинка. Извиняюсь. Вот это вот душевая. Вот. И все очень чистенько. Вот 3 кабины с такими умывальниками. Тут умывальники, зеркало огромное. Чистота везде. Пахнет прям чистящими средствами. Почему бы нет, да? На природе отдыхать, если вот такая чистота, такие душевые туалеты.
There's cows here. So drive slowly, cattle crossing street. Look at this camping area. Oh my god. Come back. Look at this mess. В этот бардак мы вернулись. Oh my god, man.